Прилетела с фронта похоронка на молодого пацана, а он живой лежал в воронке. Ах, как безжалостна война! И проходили мимо танки, чужая речь, а он лежал и вспоминал сестру и маму. Лежал и тихо умирал. Пробита грудь была на вылет, и кровь стекала в черный снег. А он глазами голубыми встречал последний свой рассвет. Нет, он не плакал, улыбался. И вспоминал родимый дом и, пересилив боль, поднялся. И автомат, подняв с трудом, он в перекошенные лица горячий выплеснул свинец.